Ребят, всем привет! Сейчас полезем под автомобиль УАЗ и будем смотреть, откуда идет стук. Пока непонятно, потому что одному сложновато его определить. Сейчас товарищ будет шевелить коленвал, а я уже снизу буду смотреть, потому что я снял поддон, масляный поддон. Здесь двигатель УМЗ 417 2.5. Проблема в следующем. Движок стучал. Здесь вот мы все разобрали, посмотрели шестерни. И я обнаружил, что на шестерне коленвала карбюратор, кстати, пятерочный стоял. Вот, видите, такая вот выработка. И у меня к вам вопрос: может ли быть из-за этого люфта, то есть вот он стоит, он так тык-тык-тык-тык-тык, может ли быть какой-то стук? Кстати, вот даже видно по зубьям, зубья тоже частично отколоты. Так, это у нас шестерня распредвала. Ну, она в принципе еще более-менее такая по зубьям. Да, сделал такой вот съемник самодельный, чтобы ее вытащить. Ни в коем случае монтажкой не ковыряйте. Она текстолитовая, может сломаться. Ну и вот такой вот карбюратор стоял. Вот я думаю поставить УАЗовский. Нашел на Авито за 500 рублей. Сейчас поеду, посмотрю. Возможно, его и приобрету. Автомобиль хочу восстановить полностью. Вот. И отправить его для работы в деревне, в сад, возить на нем кирпичи, металлолом. Смотрите, короче, ребят, пока не приехал товарищ, сейчас я вам покажу. Мне говорят, что из-за этой шестерни коленвала, возможно, у тебя и был стук, но автомобиль под конец перестал вообще заводиться. Говорят, метки сбились. Посмотрел метки. Бегунок смотрел на первый цилиндр. Здесь метки все были выставлены, то есть ничего не было сбито, все было отлично. Смотрите, сейчас я немножко подергаю коленвал, и вы услышите такой неприятный звук. Но когда автомобиль был заведенный, кто до этого ролики смотрел, можете посмотреть, какой звук был, когда автомобиль заводился. И прямо вот этот же звук, я прямо вот его сейчас вот, вот с этим вот стуком, они как-то одинаковы, потому что вот даже вот сейчас взять, вот, смотрите, прислушайтесь. Когда машина работала на холостых, он вот так тихо был, так тук-тук-тук-тук-тук. Когда газу давал, он трррр, а когда газу сильнее давал уже, звук этот пропадал. Вот он, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Не знаю, короче, что делать. Я не моторист, не мастер, но люблю заниматься автомобилями, также занимаюсь разбором. И у меня такой вот, думаю, вопрос к вам. Ну, есть смысл вообще ремонтировать его или купить просто контрактный? Я видел, много движков продают. Конечно же, кот в мешке, но я думаю, что можно подобрать хороший двигатель. Продают и за 10, и за 12, и за 15 тысяч, там с навесным за 15 в сборе. Двигатель вроде не такой, как бы, дорогой, если не учитывать того, что можно нарваться там. Это я видел движки после капиталки. Вчера звоню, 40-50. Я говорю, да вы что, я буханку за 60 взял. Куда за движок, говорю? Куда, говорю, за движок 40 тысяч? Ну, я, конечно, все понимаю. Просто за голый столб 40 тысяч. И как бы неизвестно, в каком он состоянии будет. Вот. Что делать, я пока не знаю. Менять его одному тяжело. Если кого-то просить, возможно, и можно его, конечно, поменять. Вот. А по тому, что мне еще сказали, возможно, у тебя там какие-то полукольца есть, но они полностью идут. Но чтобы их поменять, либо снять, в любом случае придется снимать коленвал. А чтобы снять коленвал, нужно снимать коробку. Но в таком узком гараже, смотрите, где кузов почти соприкасается с гаражом, это, не подлезть, не залезть будет очень сложно. Но машину надо поставить на ход, хотя бы чтобы она какое-то время ездила, потому что мне ее надо снять с учета, переоформить, пока ее не аннулировали там, либо вообще не списали. Вот. Ну и с движком, конечно, вот так вот мы пытаемся что-то сделать. Кстати, крышку когда снимал, в любом случае пришлось снимать мне поддон масляный. Вот. И получается, сейчас зато можно подлезть уже, посмотреть, что снизу.
как-то попытаться пошатать. Но сейчас вот с товарищем, еще раз повторюсь, он приедет, там будет полегче, он будет крутить, а я буду уже снизу смотреть. И сделаю отдельный видеоролик, там уже вместе посмотрим. В принципе, движок, я думаю, можно снять с салона, вытащить его отсюда не составит никакого труда. Вот. Да и в принципе он уже наполовину разобранный, тут просто навесное скинуть, облегчить его хорошо, максимально, и уже можно залезать и вытаскивать его отсюда. Вот, поэтому я думаю, задумываюсь, конечно, купить двигатель тысяч за 12, хотя бы как минимум в среднем состоянии. Звонил, еще раз повторюсь, по разборам, мне сказали 12 тысяч, компрессия 12, 10 тысяч, компрессия 10, 8 тысяч, компрессия 8, 6 тысяч, компрессия 6. Типа по компрессии и по цене, то есть за один столб. Я такой, ничего себе, у вас цены интересные. Вот. Ну да, говорит, хотите среднее состояние, там 1011-12, уже будет нормальный такой более-менее рабочий двигатель. Вот. Хотите подешевле, двигатель будет рабочий, но насколько он будет работать, это уже мы вам сказать не можем. В принципе, как-то так. Что дальше делать? Сейчас попробуем посмотреть. В принципе, да, кстати, мне еще важно знать, по шестерне коленвала, вы же видели, да, какая выработка на самой шестерне? Сейчас еще раз покажу. И возможно ли из-за этой выработки, вот из-за этой, был бы такой вот характерный стук двигателя, так тук-тук. Я говорю, вот она у нас где-то вот так стояла и вот так вот люфтила. Болталась. Вот, я думаю, короче, шестерню купить, поставить, но и карбюратор поменять, УАЗовский. Карбюратор, конечно, тоже кот в мешке за 500 рублей. В принципе, цена смешная, но и понятное дело, что если ты его как бы, ну, возьмешь, с этим карбюратором вообще под вопросом. Вроде машина заводилась, вопросов нету, но она что-то так, знаете, так пух-пух-пух-пух, троила, глохла, заводила, стрела, глохла. Я не знаю, может с двигателем связано, может с карбюратором было связано. Вот. Но под конец, когда я говорю, уже вот решил, заварил глушитель, все, поставил, думаю, сейчас прокачусь. Глушитель очень сильно орал, думаю, сейчас катнусь, короче. А тут она перестала вовсе заводиться. Может быть, какой-нибудь провод отвалился, я даже не знаю. Но со стуком с таким, я говорю, долго бы она все равно не проездила. Это однозначно. Вот, надо все равно смотреть. Все равно надо смотреть и куда-то будет потом копать. Ладно, всем пока, до новых встреч.